Слава Господу! Как хорошо быть в Доме Господнем. Не сравнишь, когда у экранов сидишь. Слава Богу! Стих называется «Горит костер». А огонь на жертвеннике пусть горит и не угасает. Левит 6:12. Горит костер, огонь пылает и освещает поле, лес. У всех нас разум пробуждает, чтоб к размышлению ум воскрес. Закрыв глаза, легко представить, как Каин с Авелем идут, чтоб в жертвах Господа прославить, и для костров дрова несут. Дымит костер, змеёю вьется, от жертвы дым и жмется вниз, а в сердце Каина куется на брата злоба, как каприз. Горел костер и не сгорал, он ярким пламенем пылал, и из него сам Бог позвал, чтоб Моисей вождем его народа стал. Прошли года, тысячелетия, как заложил костер Илья, чтоб сжечь в жестокости горенья неверность всю Израиля. Горит костер, то печь пылает в жестокой ярости своей. Все, кто на Бога уповают, сейчас сгорят бесследно в ней. А вспомните костер, где грелся Петр, сильный ученик Христа, и трижды от него отрекся, сказали ложь его уста. Горит костер, висит, страдая, на древе мученик Христа, за то, что праведность святая, укор для тех, чья жизнь пуста. Огонь любви принес Спаситель, сам в нем горел и не сгорел, и хочет Он, чтоб каждый житель горел огнем священных дел. И если мы гореть не будем, не будет света и тепла, о назначении забудем, жизнь станет, как сплошная мгла. Зажгитесь все огнем Христовым, гори и грешников спасай, ко встрече будь с Христом готовым, гори сильней и не сгорай. Слава Богу!